Добрый день, дорогие друзья, на связи Алма Мухтарова. Я хочу поделиться с вами результатами применения продукции интернет-магазина BeEpic. Это мой сын Алихан, сейчас он поделится своим результатом. Недавно я кашлял. Благодаря этим продуктам Imune и Grey Kids я выздоровел всего за 2 дня. На 3-й день кашля практически не было. Для меня это было очень важно, потому что я не хотел пропускать тренировки по футболу. Как вы знаете, сейчас зимний период, и дети быстро заболевают. И он у меня ходит рано утром на тренировки, в клуб свой. И вот я заметила, что он начинает уже кашлять, и он переходит в обостренный период. Я сразу вечером дала одну саше Grey Kids и Imune на ночь. То есть вот такая у нас это саше, он сразу меня скушал и выпил стакан Imune. На следующий день уже было видно, что кашля меньше. Я утром опять дала Grey Kids, и он у меня целый день пил Imune. На 3-й день у нас практически не было кашля. И вот так мы быстро восстановились. Также Алихан у нас еще по ночам скрипит. Наверное, у многих такая есть проблема. Так вот, я уже ему даю тоже LF8, наш легендарный продукт. Не всю. По утрам он у меня пьет. И я вот заметила, что ночью у него все равно скрипы уменьшились. Перед тренировкой я всегда пью LF. И кушать во время тренировки вообще не хочется. И мне это очень сильно нравится.